Здравствуйте, дорогие земляки! Сегодня я обращаюсь ко всем нашим гражданам, кто недоволен режимом Туркменистана, кто не знает другой жизни, кто скитается по всему миру в надежде заработать себе и своим близким на хлеб. К тем гражданам, чей голос никто не слышит и не хочет слышать, как они живут и как выживают. К тем гражданам, которых никто не замечает. Я знаю, что вас, дорогие земляки, сотни тысяч за границей и миллионы в Туркменистане. Мне без разницы, с какого вы района или города, какой национальности, какого рода и где живете сейчас. Для меня главное, что вы не хотите больше терпеть этот идиотский режим и жить так. Я долго думал, что нам делать в данной ситуации, изучал историю других государств и понял, что только мы сами во всем виноваты, что до сих пор терпим этих колхозных дикарей, и только мы сами способны все изменить. Тогда нас, во-первых, зауважают, во-вторых, будут с нами считаться, а в-третьих, мы сможем сами жить достойно, богато и независимо. Но для этого нам нужно в первую очередь научиться уважать друг друга, вне зависимости от национальности, района или племени, создать единое демократическое движение Туркменистана для того, чтобы объединить наши силы в борьбе против этой тирании. Мое прошлое выступление прослушали 25 тысяч человек, где я подробно рассказал про то, как члены правительства грабят людей, а потом избавляются от них. И таких, как я, пострадавших от этой власти, сотни тысяч в Туркменистане. Что в таком случае нам делать? Нам нужно заставить уйти с туркменской власти этих тупорылых убийц и воров. Их всего человек 200, иначе наша нация просто исчезнет. Я не собираюсь выдвигать себя на пост президента. Я хочу только одного, чтобы мы смогли выбрать среди нас достойного человека. Я, как и многие туркменистанцы, просто хочу, чтобы восторжествовала справедливость и закон в нашей стране. Чтобы мы все жили без страха, в достатке, чтобы все мы гордились тем, что мы с Туркменистана. Однако нам всем мешает это сделать только одно. Эти бездарные и алчные люди, семейный подряд аульских дикарей, которые сидят у власти, которые по трупам наших с вами людей забрались при помощи России на самый верх и теперь сходят с ума от вседозволенности. В начале своего прихода во власть этот дикарь Бердымухамедов решил исполнить свою мечту, показать всем, что он самый сильный, мастер спорта по всем видам спорта, все умеющий делать и лучше всех, что он играет на всех музыкальных инструментах, а остальное стадо из кормушки только аплодировало ему. Я хочу напомнить тебе, кем ты был, Курбан-Кули. Обычная шестерка Ниязова. Ты, наверное, забыл, как вылизывал его руки, как корчил свою физиономию, сгорбив свою спину холопа перед хозяином, готовый ко всему, что он тебе скажет. А теперь ты претендуешь на облик святого? Это кучка бездарных людей, гуэр-мемишлер, ни на что не способных. Они могут только нас с вами грабить и убивать, присваивать себе то, что им никогда не принадлежало. Это все, на что способна эта свора уголовников. Ведь каждый из них просто трус, приезжий из своего аула за лучшей жизнью. Я хорошо помню, как эти дикари приезжали в Ашхабад, ходили ниже травы и тише воды. А теперь они освоились и просто оборзели. Сейчас в нашей стране правит именно такой семейный подряд малограмотных дикарей, которые никого и ничего не щадят ради собственной наживы. Этих нелюдей не признают во всем мире, кроме таких же, как и они сами. Вы только посмотрите, что они сделали с нашей страной. На них никуда невозможно пожаловаться, чтобы добиться справедливости, чтобы работал закон. Разве это справедливо? Зная свое преступное правление, они специально отказались подписывать договора с международными судами. О них никуда нельзя пожаловаться, кроме как в Туркменистане, где каждый судья такой же преступник, как и они сами. Они создали свое собственное ханство беззакония, где что хотят, то и творят. На каком основании эта власть распоряжается нашими жизнями и деньгами? Почему их родственники ездят по всему миру и ссорят нашими деньгами? Они что, их заработали?
Они их наворовали. А наши дети не могут годами выехать с этого заповедника и не имеют доступа к своим же деньгам. Именно поэтому я решил создать такое движение, чтобы противостоять этим обнаглевшим и недалеким ворам. Нашим русским гражданам, проживающим в Туркменистане, я хочу сказать, не нужно рассчитывать на российскую власть. Она такая же преступная, как и туркменская. Только на ней куча трупов, и она объявлена в международный розыск, начиная с самого верха. То, что ордера на арест Шойгу и Герасимова были выданы именно сейчас, юристы связывают с продолжением расследования преступлений, совершенных во время войны в Украине. Эти меры МУС они называют ожидаемыми в свете выданных еще весной 2023 года ордеров на арест президента России Владимира Путина и уполномоченного по правам ребенка Марии Львовой-Беловой за депортацию украинских детей. Вы все такие же, как и мы, туркмены. Это относится ко всем национальностям, проживающим в Туркменистане. Не нужно рассчитывать на правозащитные международные организации. Назовите хоть одну страну, которой они помогли избавиться от тирании и диктатуры. Таких стран просто не существует. Мало того, они не помогают даже и беженцам. Эти организации уже давно изжили себя и занимаются ничем, чем нужно. Достаточно будет одного примера. Этот человек россиянин, Виталий Пономарев, называющий себя правозащитником, который уже 30 лет сеет смуту среди нас, туркмен. Он не одну туркменскую жизнь угробил, сея интриги. В прошлых роликах я говорил о его проделках, этой жирной свиньи, но он продолжает свою деятельность. Но я думаю, что скоро этому придет конец. Лично я уже ничего не боюсь. Мои родственники, которые воспитали и вырастили меня, уже умерли. Все мои тети, бабушка, отец, мама и брат, с которыми я не смог даже попрощаться, и уже никогда их не увижу. Все это из-за вас, твари вы конченые. Детей я своих не видел больше 25 лет. Они меня не знают. Это все мне устроил свинья Пономарев. Только за это я тебе никогда не прощу, жирная ты мразь. Я обращаюсь ко всем гражданам Туркменистана, к тем, кто находится за пределами нашей Родины, так и к тем, кто внутри страны. Не бойтесь, вступайте в наше движение. Только так мы сможем победить этих недалеких выродков и воров. Этих ничего не видящих дикарей, после чего мы все сможем вернуться домой. У меня есть кое-какие средства на это дело. Я и дальше буду продолжать в том же духе. Это по одному они нас вылавливают и сажают до смерти в самые ужасные тюрьмы. Но стоит нам только объединиться, как сама власть обделается и исчезнет. А власть я хочу предупредить. Если вы, не дай бог, решите самым подлым способом противостоять нам, трогая невинных наших родственников, ответ будет мгновенным. Мы хорошо знаем, где живут и работают ваши родственники. Во Франции, Лондоне и в Эмиратах. Также хочу предупредить всех граждан Туркменистана. В целях вашей же безопасности нам пока не нужны ваши точные данные. Достаточно будет одного. Это написать там одно слово «согласен». Из какой вы страны? Пишите мне на e-mail. Это касается и граждан, проживающих в Туркменистане. Обращайтесь к нам через своих знакомых, кто находится за границей. Не имеет значения, кем вы работали или работаете. Мы все устали от этого семейного подряда. В конце я хочу повторить слова Махатмы Ганди. Сначала они тебя не замечают, потом смеются над тобой, затем борются с тобой, а потом ты побеждаешь. Для нас главное – это смена режима и строя. Всего хорошего.